Не знаю, короче, должен башмак там шататься вот так. Вот он, шатается. Вот так. Я его гнул наискось. Вот так. Блять, хуй поддержишь одной рукой. Не знаю, вот он шатается. Вот так. Должен он вот так ходить? Влево, вправо наклоняться, блядь. Или не должен, хуй его знает. И этот почти так же ходит, вот. Но у него меньше у этого, у нижнего. Вот. Влево, вправо, влево, вправо. А этот больше стучит. Влево вот наклоняется, влево, вправо, влево, вправо. Не знаю, хуй его знает, блядь.